Здравствуйте, дорогие ребята, меня зовут Ашура, и я сегодня покажу вам свой город. Вот, такой красивый. Вот такие красивые домички, все такое очень красиво. Сейчас мы ходим в городок. Хорошая. Вон с этой стороны тоже. Там на видите сидят какие-то люди. Мами! Очень красиво. Я сейчас. Мама, вынен? Вот я. Да. Тут очень красиво и приятно тут ходить. И еще тут можно устроить пикник где угодно, где хочешь. Пикник можно. Еще тут очень красиво. Вот. Да, опять-таки показываю. Вот эта дорога. Вот по этой дороге я иду. И вот, теперь мы будем поворачиваться.